Представители знака зодиака Близнецы. Близнецы, мои дорогие, здравствуйте. Таро прогноз, гороскоп на неделю с 18 по 24 декабря. Давайте узнаем, что нам подскажут карты. И это время конца года, когда мы подводим итоги и строим планы на будущее. И я решила немножко изменить формат видео. Если мы говорим и про итоги, и про планы на будущее, вполне вероятно, с учетом как и Юпитера до конца года, так и Урана в ретро-движении в знаке Телец, где-то на оси отношения финансы, что-то очень важное мы можем завершать или желать с чем-то определиться, правда? Вот давайте, исходя из этого, спросим, каковы события на пороге? Вот именно этой недели события. И достанем первую карту, которая так и будет называться. Каковы же эти события на вашем пороге, мои дорогие близнецы? И вторая будет означать ваши внутренние ощущения. Вот что вы чувствуете? Ваше настроение, может быть. Обстановка вокруг вас. Что на самом деле происходит? Что важно знать? Или зачем вам это было нужно? Может быть, то или иное событие, или какая-то конкретная ситуация. Неожиданности или чего нам не избежать вам, мои дорогие близнецы. Что скрыто? Достанем такую карту. И давайте мы узнаем, а что нам будет помогать. Дело, работа, бизнес. Энергетику посмотрим. Энергия финансов на неделе. Личная жизнь, мои дорогие близнецы. И достанем карту совет. Итак, события на пороге. Рыцарь мечей. Но по рыцарю мечей вы можете хотеть узнать правду по тому или иному вопросу. Разобраться либо с кем-то, либо с чем-то. С другой стороны, это могут быть как воздействия извне. Вы можете столкнуться с человеком, который вам может выдавать правду или за правду и уговаривать вас участвовать, например, в том или ином проекте и преподносить это как какой-то, очень удачный случай. И просто-попросту нас могут уговорить. С другой стороны, это есть еще и другое значение по этой карте бунтарь без причины. И вы можете столкнуться с человеком, которому сложно уговорить. Ему всегда бывает плохо. Он, в принципе, чем-то недоволен. И как ты тут не воздействуй, все будет как будто не так. С другой стороны, третий, наверное, самый главный позитивный момент, когда вот действительно вы хотите узнать какую-то конкретику и ищете информацию путем того, что через интернет или собираете, может быть, через сарафанное радио, что-то вам нужно знать наверняка. И как будто эту информацию вы найдете. С чем-то, правда, хочется разобраться, чтобы знать какую-то конкретику. Давайте ваши внутренние ощущения, то есть то, что вы чувствуете, ваше настроение. Король жезлов. Это вы действительно имеете намерение и что-то вы хотите осуществить. Но, видимо, недостающая информация, вот и поиск как раз может быть вам необходим. С другой стороны, по королю жезлов это карта харизматичного лидера. Это может быть ваши контакты с человеком, который сам по себе вот лидерскими качествами обладает. Он что-то задумал, и вы будете опять же тогда, чтобы в отношении конкретного человека разузнать, каковы же его планы или что он на самом деле думает. Но так или иначе, ваше внутреннее, если мы говорим настроение, когда вы уверены в собственных силах, когда я точно знаю, чего я хочу, и точно знаю, чего я не хочу. Вы уверены в себе, правда, на этой неделе. Давайте, какая обстановка вокруг вас, а тут вам что-то способствует, мои дорогие близнецы. Эта карта может означать напрямую, как путешествие, переезд, поездку какую-то. Или эта карта колесница говорит о том, что вы решите менять свой автомобиль. Вот иногда буквально так на бытовом уровне она тоже проигрывается. Но все же старший аркан и сами по себе перемены, которых мы не избежим. И нам по карте говорят, отпускай все то прошлое, что было у тебя до того момента. А вот теперь как будто это не имеет значения, и все, что необходимо, стоит у причала этой недели. Вот какие-то насущные вопросы. С другой стороны, это могут быть и обстоятельства, с которыми вы столкнетесь, но здесь словно пространство, вселенная, назовите так, ваши ангелы-хранители хотят
для вас добра и что-то пытаются изменить. Поэтому, если обстановка вокруг вас, мы говорим, что-то меняется, может быть, в обстоятельствах, которые вас окружают, либо в той местности, в которой вы находитесь, и вам тоже придется это где-то принимать во внимание. Сами по себе перемены, которых мы не избежим. Давайте мы узнаем, что же важно знать или зачем нам это было нужно, например, какое-то действие. А нам просто говорят, посмотрите, гармония в душе. Видимо, высшие силы, мои дорогие близнецы, хотят, чтобы вы... Правда, а 2024 год для вас очень удачный. Как дела, работа, бизнес, деньги где-то. Есть и через личную жизнь. Тут есть все предпосылки быть счастливому. И, видимо, в преддверии Нового года высшие силы, ангелы хотят, чтобы вы в каком-то деле, может быть, отчасти успокоились. Может быть, и так. Вот так, какая ситуация у вас была травмирующая, вы ее отпустили окончательно, строили уже планы на будущее, словно пространство будет помогать, и сама по себе зачем это было нужно? Для того, чтобы какая-то гармония, счастье, неторопливость, неспешность, размеренный образ жизни, может быть, вот вошел в реалии вашей жизни. Это будет важно. Видимо, так. Давайте мы посмотрим, неожиданности или чего не избежать. Паж жезлов перекликается где-то с королем жезлов, и это наше намерение, новость, когда вы, мои дорогие близнецы, себе надумали конкретный план действий, и вы хотите его осуществить. Чего не избежать? Может быть, этому еще, тому, что вы хотите сделать, совершить или наоборот от чего-то отказаться, такое тоже может быть, потому что как будто мы сказали, король жезлов знает, что он будет делать и чего он делать не будет. Но приходит какая-то новость, и вам добавляет как и уверенности, но вообще это хорошее настроение, мои дорогие. Вот тут точно есть определенный импульс. Я хочу этого добиться в неожиданности. И я как будто иду по этому пути и не сворачиваю. Что же скрыто? Давайте узнаем. По пятерке, любая пятерка – это всегда недостаток. И пятерка мечей – это своего рода первая победа, когда мы прежде, не теперь, не на этой неделе, а значит, была в вашей жизни ситуация, когда вы одержали в чем-то победу. Но эта победа либо далась тяжелой ценой, и она не радует, не вдохновляет, либо тоже вроде как я победитель, но что-то мне это красок в жизни тоже не прибавило. По этой карте идет один совет. Это мелкая карта. Не увеличивай дистанцию конфликта. Если ты с кем-то не согласен, или любой человек имеет право на собственное мнение, всегда вот нам об этом говорит карта. От того, что мы останемся один на один со своими эмоциями или со своей даже победой, мы от этого очень счастливы не будем. Но поэтому карта подразумевает, первое, все-таки это воин в душе. И раз воин в душе, значит, мы не наступаем где-то на горло собственной песни. И своими принципами в угоду кому-то мы тоже не действуем. Но в то же время и конфликт не расширяем как будто. Вот, видимо, такая дипломатия, а вы мастера, дипломаты, мои дорогие близнецы. Поэтому какую-то, может быть, ситуацию вы можете нивелировать, погасить, нейтрализовать. И для вас это будет больше бонусов. Может быть, тут нет чего-то, что нарочито скрытого. Нет. И, повторюсь, это мелкая карта. От вашего, наверное, правильного взаимодействия с окружающими не будет, но каких-то, может быть, и недругов или тех людей, которые впоследствии могут вставлять палки в колеса. И даже если вы сталкиваетесь с такими персонажами, правда, есть ведь люди, которых мы не можем исключить из нашей жизни. Коллеги, соседи, руководители, да все, кто угодно. И правильное взаимодействие с ними нам больше уверенности преподнесет, и это само по себе будет благо, потому что никто ничего тогда не будет замышлять, может быть, скрывать. Вот где-то об этом говорит карта. Как будто вот со знаком минус недругов, их не нужно размножать, мои дорогие, сказала бы так. Что будет радовать и что будет помогать? Вот интересно. Вот сколько раз перемешала колоду, и, по-моему, у тельцов в этом же значении выпадает семерка кубков. Это карта, если мы говорим, иллюзорного успеха, но у вас-то она в позиции, что помогает и радует. Карта приглашает вас вдохновиться.
переключить какие-то, может быть, свои прошлые разочарования или желание разобраться в каком-то вопросе, вообще в хорошее настроение. И как будто по этой карте, чем ты больше намечтаешь, тем ты больше получишь. И если по нумерологии 6 число, это всегда и в картах Таро, в любой номинации это своего рода победа. И вся активность, наши действия, они как будто проходят тоже 6 стадий. И вот следом идет число 7, и 7 означает своего рода пауза, ожидание, перезагрузка, когда мы сохраняем уже достигнутые позиции и как раз строим планы на будущее. Но строим это с вдохновением, с хорошим настроением. Позвольте себе помечтать, мои дорогие. Вам это помогает. Больше легкости, больше хорошего настроения и что-то доброе, хорошее. Вот как будто пространство вам будет помогать, мои дорогие близнецы, и все встанет по своим местам. Не нужно что-то тормошить, ускорять или какую-то ситуацию педалировать, даже если очень хочется с чем-то разобраться. Вот вы сами, ваши какие-то планы, намерения, как будто в тему вам приходят новости, информация. И в целом-то нам уже сказали, есть вокруг вас как будто воздух перемен. Вы в этой обстановке словно находитесь уже. И правда, видимо, сейчас именно очень важно держать эмоциональный баланс и позволить себе паузу, отдых, мои дорогие, вот где-то так. Дела, работа, бизнес. Туз жезлов – это желание, огненная карта такая, горячая, страстная. Что-то вы хотите осуществить, и по тузу жезлов, мои дорогие, у вас получится. Планы у каждого свои, но как будто вам помогает пространство. Вот интересно, а что по финансам? А по финансам, ну, девятка мечей у нас всегда карта внутренних страхов. То, чего нет в действительности. Карта темная. И нам человек показан, который боится открыть глаза, потому что ему кажется, что это будет продолжение его сна. А в реальности нам говорят, выйди из ночного кошмара, буквально. Есть такое значение. Но тут самое главное, что правда, вы как будто что-то можете надумать и видеть в каком-то мрачном цвете, картине, может быть, какие-то траты, правда, может быть, и неправильно куда-то вы потратили деньги накануне, или, ну, какие-то обстоятельства, опять же, сложились таким образом, что пришлось на что-то раскошелиться, потратиться, или, может быть, в каком-то деле, может быть, и деньги одолжили, вовремя не вернули, но это все равно девятка мечей не того или той мрачной картины, которую мы можем надумать именно, и это нам будет мешать. Одним словом, вы видите более мрачно какую-то финансовую перспективу, или конкретику на этой неделе, чем она на самом деле существует. Давайте личную жизнь. Ну, посмотрите, как здорово, мои дорогие. У вас тут на пороге какие-то великолепные события, удивительные. Как и в личной жизни, смотрите. Туз кубков. Любовь, радость, вдохновение. Может быть, новая алхимия близости, может быть, новая алхимия ваших отношений. Для тех, кто в паре, ну, превосходно. Для тех, кто один или одна, захочется, может быть, как раз не быть одному или одной. И если был какой-то долгий период ожидания, вы начнете искать информацию, где и каким образом я могу познакомиться. И это будет, кстати, очень правильно. И есть намерения, желания, которые как раз осуществимы, словно пространство помогает близнецам, чтобы они были счастливы. 2 туза. Шикарно. Карта совет. Рыцарь жезлов. Рыцарь жезлов, он просто едет. Он готов где-то внутренне к тому, что обстоятельства будут все время меняться. И он готов взаимодействовать с теми событиями, которые приходят на его порог или с которыми он встречается, с людьми. Он не надеется, что все будет в какой-то статике. Его завораживает сама по себе игра. Само по себе может быть путешествие, как путешествие по жизни. По этой карте есть еще такое значение – быстрота, скорость, перемещение, передвижение. Может быть, для вас это будет поездка куда-то или внезапно открывшиеся какие-то новые обстоятельства,
обстоятельства, с которыми по карте совет нам говорят, нужно быстро что-то либо порешать будет, либо откликнуться на какое-то предложение, либо, если приходит какая-то ситуация через новость, тоже, может быть, звонок совершить необходимый, сказать, да, я знаю, я в теме. Вот тут по-разному совершенно. Но наш какой-то отклик, как будто скорый, он предусматривается. Нет самих по себе, знаете, наших глобальных решений по этой карте, но отклик, он как раз-таки есть. Значит, с учетом карты умеренности, вердикты какие-то, словно, может быть, мы кому-то не объявляем. По этой карте больше баланс, эмоциональная гармония и в то же время не упустить чего-то важного, как будто для вас будет тоже актуально. По этой карте вы можете столкнуться с человеком. Иногда нам говорят, знаете, те люди, которых мы не ждали, они в нашей жизни появляются. У кого-то это может означать, я должна это сказать, проверяющий на работе, правда, с учетом рыцаря мечей, такое может быть. Ну, так значит, какой-то нейтралитет тогда придется держать. Но тут тогда у вас все равно как будто что-то в плюс, понимаете? Значит, даже самая патовая ситуация, мои дорогие близнецы, вы не просто найдете выход, а как-то правильно взаимодействуете. Вот есть пятерка, да, мечей, и мы с вами говорили, не должно быть, с одной стороны, и первой победы, но и на горло своим принципам мы тоже не наступаем, а ну, так вот дипломатично выходим из любых создавшихся ситуаций и держим руку на пульсе. Нас ничто не должно застать врасплох. Вот как будто так. Вот такая неделя, мои дорогие. И вдохновиться, безусловно, потому что, помните, у вас два туза, что-то доброе, хорошее, с учетом пространства и ваших ангелов-хранителей входит на этой неделе в вашу жизнь. Перекладывайте на себя и будьте счастливы и любимы всегда.